В эфире БСТ, передача интервью, студии Тимур Давлетов. Здравствуйте. Сегодня у нас в гостях психолог Регина Халфина, еще представитель Ассоциации когнитивно-поведенческих психотерапевтов Республики Башкортостан. Регина, я вас приветствую. Здравствуйте. И сегодня хотелось бы поговорить с вами об очень актуальной, на мой взгляд, теме. Это зависимость от социальных сетей. Есть ли она такая? Конечно, есть. Отрицать мы этого не можем, потому что телефон стал продолжением нашей руки, а социальные сети – это одна из площадок, где мы живем, сохраняем свои какие-то воспоминания, получаем большую часть информации об окружающем мире. В некоторых случаях с помощью социальных сетей познаем в том числе себя. Регина, начну с себя как раз-таки. Вот я могу себя назвать зависимым? Скорее всего, да, могу. Потому что вот если 15 минут у меня в руке нет телефона, и если я не пролистаю, не сделаю вот этот скроллинг, меня уже как-то чувствую себя не очень комфортно, да. Я уже все, зависимый человек, мне надо обращаться к узкому специалисту или как? Ну, вообще, зависимость – это заболевание, которое входит у нас в МКБ-10, и оно не ставится по одному какому-то критерию, поэтому здесь, если вы хотите точный диагноз, либо подтвердить его, либо опровергнуть, вам нужно обратиться к специалисту, который проведет диагностирование и уже выставит диагноз, потому что все-таки зависимость – это целый симптомокомплекс. Ну, раз вы можете признать, что да, я зависим, мне это нужно, необходимо, это часть моей жизни, как минимум первый шаг к исцелению вы уже сделали. А как поставить вот эту тонкую грань, да, когда телефон нужен именно по работе, вот мне как журналисту, к примеру, и телефон нужен как вот, человеку просто посмотреть какие-то смешные там видео, похихикать и отложить в сторону. Никак не получается, особенно перед сном. Но здесь, мне кажется, механизм достаточно простой, сепарировать эти два процесса, завести второй телефон. Один будет конкретно для работы, другой будет для личного пользования, личных соцсетей и так далее. То есть здесь необходимо соблюдать такой регламент, когда вы работаете, а когда вы лично заинтересованы и в личных интересах пользуетесь соцсетями. А есть ли какие-то противопоказания, я не знаю, может быть у психологов, психотерапевтов, сколько в день вообще стоит пользоваться телефоном? Ну, на тот же самый скроллинг, может 10-15 минут каждый час. Ну, знаете как, в малых дозах полезно даже яд. Да, гомеопатия, например, никто не отменял. Например, в документации в какой-то рабочей медицинских психологов, психотерапевтов, клинреках таких регламентов, конечно же, нет. Для кого-то 5 часов это норма, для кого-то 2 часа это уже достаточно такой серьезный перебор с получением информационного стресса. Здесь, наверное, я хотела бы выделить не сколько пользоваться, а как. Потому что важно не количество, а качество использования. И если уж мы будем говорить про качество, то с какой целью заполнить просто пространство, скуку, либо это действительно вынужденная необходимость ввиду профессиональной обязанности. А как-то можно вообще выявить человека, который вот уже нуждается там в обращении к специалисту, он становится какой-то, может быть, раздражительный или, наоборот, рассеянный или гиперактивный? Ну, если мы разграничим привычку и зависимость, привычка – это, допустим, заполнять пространство на скучном совещании, скроллить ленту. А зависимость – это все-таки потребность. А как любая потребность, любая зависимость, она формируется каким образом? Появляется стимул, благодаря этому стимулу выбрасывается огромное количество дофамина, мы чувствуем удовлетворение, успокоение. Затем возникает толерантность к этому нейромедиатору, гормону, и, соответственно, необходимо повышать стимуляцию, чтобы продолжить получать тот же самый эффект. И как у любой зависимости, в данном случае мы говорим о наличии абстиненции, один из главных признаков. То есть это повышение раздражительности, это тревожность, повышение тревожности, ввиду отсутствия возможности, например, коммуницировать, выйти в онлайн, посмотреть что-то. Ну и потеря контроля времени, когда минуты без интернета кажутся часами. Даже такие, по-моему, флешмобы устраивают, проведи там 15 минут без телефона и записывают на видео, как люди там себя ведут со стороны. Хотелось бы у вас уточнить, понятное дело, что, как мне кажется, наряду с наркоманией, с алкоголизмом знак равно нельзя здесь поставить. По крайней мере, как с лудоманией, с игроманией, есть ли такое, то, что зависимость к соцсетям тоже можно приравнять?
Здесь дело в том, что, как я уже сказала, физиологический, нейрофизиологический механизм формирования зависимости примерно одинаковый, но здесь очень сложно определить пороговые значения. Допустим, каждый алкоголик знает свою дозу. То есть мне надо выпить, грубо говоря, бутылку чего-то, чтобы мне стало легче, хорошо и так далее. То в данном случае, в зависимости от соцсетей, такой дозы нет. Это такая дофаминовая ловушка, когда ты постоянно скроллишь, а вдруг следующий ролик, следующий рилс будет вот тем самым, который принесет то самое удовольствие и наслаждение. А какие личностные черты делают человека особенно уязвимыми перед этой самой зависимостью, по вашему мнению? Ну, во-первых, это подростки, безусловно, так как центральная нервная система еще у них не сформирована. Дело в том, что именно с цифровой вот этой зависимостью в первую очередь в успехе борьбе с ней играет осознанность и самодисциплина. И вот у подростков, ввиду того, что еще пока центральная нервная система не сформирована, префронтальные зоны, лобные доли еще до конца не сформировались, они окончательно формируются к 25 годам, поэтому самоконтроля здесь, конечно, ожидать не приходится. Это вот первая такая большая группа уязвимых, и здесь необходимо разговаривать, если уж мы говорим про детей, подростков, объясняя им, лимитируя их количество времени, проведенного в сети. Вторая группа – это нейроотличные, например, и дети, и взрослые, да, уже с синдромом дефицита внимания и гиперактивности. Третья группа, безусловно, это люди с низкой, если мы говорим такой о симптомокомплексе чисто психологического портрета личности, то люди с сниженной самооценкой, люди, ориентирующиеся на внешнее социальное одобрение, также категория людей, которые имеют низкую толерантность к неопределенности. Ну и, наверное, еще один из таких критериев – это дефицит самодетерминации, то есть когда человек не знает, чего хочет. Регина, скажите, пожалуйста, а были ли на вашей практике такие случаи, когда вот к вам приходил какой-либо человек, да, с улицы, скажем, и говорил: я зависимый от социальных сетей, помогите мне, вылечите меня, исцелите меня, я не знаю, как это вообще происходит, и были ли такие случаи реально? Да, безусловно, люди в этом признаются. Это, как я уже сказала, это такой первый шаг к исцелению, осознание проблемы. Потому что когда ты осознаешь, что у тебя появляется внутренняя мотивация, ты понимаешь, что тебе это мешает. А любая зависимость, она определяется, то есть когда нужна помощь, когда ты понимаешь, ты видишь, или окружающие тебе могут это подсветить в первую очередь, когда это влияет на твои базовые сферы. Это, безусловно, здоровье, когда есть проблемы со сном, со зрением, опять-таки, плохое самочувствие. Второе, когда это уже влияет на твою работу, учебу, то есть ты начинаешь пропускать дедлайны ввиду того, что, например, ночью не спал, потому что скроллил. И также, безусловно, это межличностные взаимоотношения, когда межличностные взаимоотношения уходят на второй план, то есть происходит некоторое обесценивание. И, конечно же, люди с этим приходят. Первоначально иногда они могут приходить немножечко с другим запросом, но все-таки через какое-то время выясняется, что источник проблем как раз-таки в зависимости. Но данное действие, оно исцеляется вообще? Да, конечно. Это надо несколько курсов там пройти или что? Ну вот психотерапии как таковых курсов нет, да, то есть там номером 10, да, как курс массажа, допустим. Так как это все сугубо индивидуально, безусловно. У нас разный тип нервной системы, разный бэкграунд, поэтому здесь нельзя сказать, что вот вы 10 сеансов пройдете, и вы исцелитесь. Самое главное – это осознание, это понимание и самодисциплина, безусловно. Все зависит, в общем, от тебя самого любимого. Да. Скажите, пожалуйста, как долго зависание в соцсетях влияет на самооценку? И влияет ли это вообще? Безусловно, влияет. Есть такой эффект ФОМа, да, про который очень много говорят, и это такой обоюдный, такой порочный круг, скажем так, потому что тревожность, неумение контролировать свои эмоции, выдерживать негативные эмоции приводит к тому, что необходимо отвлечься, уйти от реальности, человек уходит в соцсети, соответственно, он смотрит в этот момент, как живут другие люди, насыщенные яркой жизнью, возникает эффект вот этот ФОМа, который говорит о том, что я что-то упускаю. С одной стороны, тревожность повышается, самооценка падает. Дети, подростки очень подвержены
зависимости от соцсетей. Как с ними быть? Ограничивать время, но это может и обратного как-то эффект дать, мне кажется, нет? Ограничивать, безусловно, нужно. И опять-таки, ввиду того, что пока еще центральная нервная система у детей и подростков не сформировалась, не всегда у них есть такая способность формировать такие причины, понимать причинно-следственные связи. И, безусловно, им нужно это объяснять. Это раз. Тотальный, холодный такой отказ от социальных сетей, он, к сожалению, может привести к отрицательному эффекту, и мы видели очень много историй, случаев в соцсетях, тех же самых, которые освещают, к чему это приводит. Но здесь, как я уже говорила, нужно говорить не про количество, а про качество. И тут можно дать некоторые рекомендации. Но чтобы не формировалось так называемое клиповое мышление, туннельное мышление, увеличивать продолжительность тех роликов, которые вы смотрите, например, более 10 минут. Не по 30-40 секунд, а более 10 минут. Потому что в соцсетях огромное количество полезной информации, нужной информации, расширяющей кругозор и эрудицию. Родительский контроль можно установить и на телефонах, на планшетах, на компьютерах. Ну и, конечно же, контент просматривать тот, который будет полезен, нужен. А вообще с данной проблемой как давно начали обращаться к вам, допустим, как к узкому специалисту? За последний год, 2, 3, 5 лет? Ну, допустим, моя докторская, она как раз-таки посвящена была зрительному утомлению пользователей персональными компьютерами. И была она защищена в 2013 году. Ух ты, даже так? Даже так. Поэтому это не проблема сегодняшнего дня, это достаточно серьезная, давняя проблема. И сейчас просто на нее более стали активно обращать внимание, по моему мнению, потому что мы видим следовый эффект в достаточно долгосрочной перспективе, что происходит с нашими детьми и уже в последующем взрослыми. К сожалению, наше эфирное время ограничено. Вот последний вопрос буквально хотелось бы у вас уточнить. Как скроллить себе в пользу, так скажем? Вот надо для работы, но чтобы не отвлечься на какой-нибудь там видеоролик, да, и потом уже не попасть вот в эту ловушку и не залипнуть, так скажем. Можете какой-то совет дать для наших телезрителей? Ну, чисто такой практический лайфхак. Дело в том, что любая соцсеть, она подстраивается под наши интересы. Соответственно, тот контент, который вы лайкаете, он чаще всего преимущественно появляется в вашей ленте. Если вы хотите, чтобы в вашей ленте появлялись больше научные, интересные ролики, то, соответственно, необходимо лайкать и подписываться именно на такие новостные каналы развлекательные. Ну что ж, Регина, спасибо большое, что нашли время, пришли к нам в студию, ответили на наши вопросы. Я же напомню, что у нас в гостях была Регина Халфин, это психолог и представитель Ассоциации когнитивно-поведенческих психотерапевтов Республики Башкортостан. Я же с вами прощаюсь, но вы не переключайтесь и оставайтесь на телеканале БСТ.